Есть несколько причин пойти с клубом путешествий в поход на больших парусниках. Первая – это очень красиво. Вторая – таких кораблей, как Седов и Крузенштерн, больше нет в мире, и ты тоже станешь частью их истории. А третья – люди ветра, каких не встретишь на берегу. О людях Крузенштерна я вам не раз рассказывал. Пришла пора познакомиться с экипажем Седова. На паруснике, я считаю, должен пройти практику и быть в плавании, вот, наверное, каждый моряк. Дело в том, что, наверное, ни на одном другом современном корабле море не чувствуется так близко, как здесь. Ведь даже курсанты здесь участвуют в процессе управления кораблем, что не сказать о курсантах на практике на современных кораблях. Даже когда вот самое встречаемых первый день на борту, вот, знакомлюсь с ребятами, представляю экипаж командиров, говорю прямо: трудно вам здесь не будет, вам здесь будет очень трудно, но потом так трудно, как здесь, в морской жизни вам уже не будет ни на одном другом корабле. Я помню себя вот таким пацаном, и вот когда это свистящее Баренцево море, когда это качнуло, кто-то в повалку, а для меня что-то как вот пьянящее такое: вот она жизнь. Человек на борту, моряк, он себя здесь считает дома. Вот в чем дело. И с годами службы это все только усиливается. И потом сойти на берег, это, наверное, это как закрыть одну книгу жизни и открыть другую. Не знаю, каждый моряк должен быть романтик. Если человек, скажем, думает только о материальном, море это не для него. А здесь, если нет вот этой жилки, то это, наверное, такие не задерживаются в морях. Да я считаю, стоит попробовать абсолютно всем. Особенно, кто об этом когда-то мечтал. Мы же все в детстве и читали книги о моряках. Моряки, парус, дальние страны, путешествия. И я считаю, что это стоит попробовать. В море, конечно, можно выйти вон на круизном лайнере, посмотреть. Все это нет, а здесь ты именно, ты же пришел не просто прокатиться, а ты пришел окунуться в эту жизнь. Вот она, морская жизнь, она вот такая, какая есть. И это, наверное, здорово.